Это какой-то фетиш или просто на обоих решили сэкономить? Что особенного в этих выпусках? В новостях на первых страницах были всякие модные глупости. Дело не в инфоповоде, а в дизайне газетных заголовков, верно? Почему нет подписи верстальщика ни на одной странице? Имя джентльмена должно появляться в газетах трижды. Когда он рождается, женится и умирает. А мы все, в первую очередь, джентльмены. Видно, что джентльмен старается, однако я сомневаюсь, что он заслужил благодарность хотя бы одного верного поклонника. Никто ни за что меня не благодарил. Так вот оно в чем дело. Знаете, мы хорошо поднатаскались в графике, пока готовили свои выпуски. Для очередного из них требуется придать мне джентльменского лоска. Пока у меня не очень получается. Ерунда. Родиться джентльменом не значит быть им. Джентльменом можно стать. Вот с этим у меня и проблема. Поможете мне, проведу для вас пару уроков дизайна на взаимной основе. Ладно, урок первый. Надо было спросить разрешения, прежде чем сесть. За мной 2 квадратных метра хромакея. Я должен сидеть здесь на протяжении всей сцены. Обсудим технические детали позже. Урок второй – уметь готовить правильный мартини. А с этого момента поподробнее. Это «Атмосфера кино» и я, ее ведущий Ринат Музафаров. Здравствуйте! В следующие несколько минут мы расскажем о главных новинках кинопроката, приведем мнение и обсудим последние новости индустрии. Будет стильно и атмосферно. В нашем новом выпуске программы «Атмосфера кино» мы расскажем о том, какая мировая угроза послужит образованию шпионского анклава «Кингсман» и их заокеанских коллег «Стейтсмен». Узнаем, что из этого вышло и понравился ли фильм сибайскому зрителю, а также обговорим другие премьеры этой недели. Фотокамерой, встроенной в телефоне, давно никого не удивишь. А вот IMAX-проектором, вмонтированным в корпус смартфона, ну, я бы и сам от такого гаджета не отказался. К сожалению, такие технические возможности открываются исключительно перед экранными суперагентами, к коим с декабря 2015 года относится и простой британский парень Экси Анвин. Шпионить этому персонажу удается особенно весело и драйвово. Встречайте! Новая часть о похождениях знаменитой команды «Кингсмен» в объективе «Атмосферы кино». Мы из лондонского ателье «Кингсмен». Возможно, вы слышали о нас? На минувшей неделе, 20 сентября, в мировой прокат вышел второй фильм про самых элегантных спецагентов истории, стоящих на службе лондонского бюро «Кингсмен». С особым стилем этим ребятам удается не только одеваться, но и расправляться с негодяями, представляющими угрозу мировому порядку. Начнем. Первая часть «Кингсман. Секретная служба» буквально взорвала экраны кинотеатров в 2015 году и на секундочку окупила производство картины в 5-кратном эквиваленте. Первоисточником для культовой экранизации послужил одноименный графический роман Марка Миллера, отточившего ранее мастерство рассказчика на таких проектах, как «Пипец» и «Особо опасен». Интерпретация супершпионских аналогов, в рамках которой прикрытием сверхсекретного бюро служит щегольское ателье в центре Лондона, а штат агентов исправно пополняется гоп-обитателями с района, получила неожиданный успех в своем жанре. И пусть ставит сиквелы к своим картинам режиссер Мэтью Вон ранее никогда не брался, для этой франшизы постановщик сделал исключение. Поговаривает, что сюжет второго фильма буквально напросился в производство, явившись режиссеру, пока тот видел сны. Сегодня начало новой эпохи. Момент. Я все покажу. Скажите Кингсману «до свидания». Отправной точкой в развитии событий новой части становятся руины прежней штаб-квартиры агентов. Неизвестные не только учинили ущерб организации, устранив абсолютное большинство агентов, но и захватили миллионы заложников по всему миру. Изыскивая пути отхода, британские суперагенты обнаруживают, что в один день вместе с их организацией было создано еще и американское шпионское бюро «Стейтсмен».
Теперь две элитные спецслужбы должны объединиться, дабы бросить вызов общему безжалостному врагу. Добро пожаловать в Стейтсман. Мы ваши американские коллеги. Работать будем вместе. Заокеанские партнеры круты, простоваты, щелкают лазерными лассо, гонят скотч и для конспирации зовутся текила, имбирный ром, виски и шампань. Все это голливудские исполнители первого эшелона. К компании присоединились Ченнинг Татум, Холли Берри, Педро Паскаль и Джефф Бриджес. А вот оскароносной Джулиане Мур пьянящего прозвища не досталось. Ее персонаж, как подобает главной антагонистке шпионского жанра, руководит крупнейшим наркокартелем в мире, базирующимся глубоко в джунглях Камбоджи. У нас мозги, мастерство. А у вас скакалка? Это лассо. Не убедил. Значительный по меркам голливудских блокбастеров 140-минутный хронометраж пролетает на удивление незаметно. Драйвовые экшн-сцены, на протяжении которых агенты выкашивают больше людей, чем сердечно-сосудистые заболевания, не сбавляют градус накала и не дают отвлечься от экрана на протяжении всего фильма. В качестве затравки 5-минутная сцена погони по Лондону за волшебным кебом с гранд-финалом в Гайд-парке. Для этого, как комментируют создатели, было с нуля построено 2 автомобиля. Под капотом этого черного красавца установили двигатель в 680 лошадиных сил. А вот ставшая традиционной сцена разбора героев в баре. Некоторые трюки с адским лассо были выполнены профессиональными каскадерами по-настоящему. Вот, например, захват горла. В общем и целом, «Золотое кольцо» на голову выше почти всего современного экшн-кино. Неким косвенным образом сиквел продолжает главную идею оригинала. Если одеть даже самого неказистого гопника в костюм-тройку, рубашку и Оксфорды, из него гарантированно выйдет толк. Резюмируя впечатления по шкале киномера, приведем следующие тезисы. К. Кассовое и интригующее. Н. Непринужденное и О. Ошалелое кино. Отличный фильм. А что понравилось? Что особенно понравилось? Боевые сцены. Первую часть смотрел? Да, нет, первый нет. Ну все, экшена много было. Очень классный фильм, крутой экшен, музыка хорошая и сценарий очень классный. Мне понравился. Первый фильм смотрели? Да, смотрела. Этот на уровне, как считаете? Или может быть... Это даже чуть лучше, чем тот прежний. Мне понравился больше. Понравилась концовка. Красивая свадьба. Секрет громкого успеха новой суперагентской франшизы «Кингсман» состоит в прямом следовании жанровой атрибутики шпионского кино. В этой категории тоже существуют свои подкасты, и понятно, что эталоном в данном конкретном случае выступает «Бондиана», а не «17 мгновений весны» с Вячеславом Тихоновым в главной роли. Пройдемся по пунктам. В центре повествования харизматичный суперагент, чьи незаурядные способности обеспечивают карт-бланш в борьбе с высокоорганизованным преступным синдикатом. Тут же супергеройские девушки, 2 или 3 в зависимости от размаха повествования, так называемый двойной агент, отыгрывающий партию за обе стороны конфликта сразу. Ну и, конечно, суперзлодей с парой роботизированных псов на поводке и твердым намерением погрузить мир в пучину хаоса. Схема отлажена и давно доказала свою состоятельность. А главным достоинством «Кингсмана» является тот факт, что создатели не пытаются маскировать жанровую принадлежность, а даже иронизируют по поводу ее шаблонности. Вторая часть в этом смысле полноправный преемник оригинального фильма. Переходим к другим новостям кино. В российский прокат в грядущий четверг выходит отечественная лента «Крым» от режиссера Алексея Пиманова. Александр и Алена, главные герои фильма, встречают друг друга в Крыму близ древнего города Мангуб-Кале накануне реальных событий, охвативших регион весной 2014 года.
Фильм повествует о настоящей любви, возникшей с первого взгляда, вере и чести, силе духа и настоящей дружбе, поставленных на кон в непростые дни исторических перемен. Кинотеатр «Атмосфера» приглашает всех посетить грядущую премьеру. Их лица. Пластиковые человечки из Лего продолжают штурмовать мировые кинотеатры. Новый Лего Ниндзяго фильм демонстрирует эпическое столкновение, которое проверит на прочность неистовую, но не самую дисциплинированную команду современных ниндзя. Они боевой щит Ниндзяго Сити, и теперь зеленому ниндзя Ллойду и команде придется научиться усмирять свое самомнение, чтобы по полной проявить свои боевые таланты. Новый мультипликационный фильм доступен в прокате кинотеатра «Атмосфера» для самых юных зрителей и их родителей. Свои недостатки, верно? Соответствовать образу экранного суперагента совсем непросто. Это амплуа в разное время и в разных франшизах воплощали такие выдающиеся актеры, как Шон Коннери, Том Круз, Мэтт Дэймон и даже Роуэн Эткинсон, более известной публике как Мистер Бин. Говорят, мода на подобное не иссякнет, пока в сердцах зрителей жива страсть к интригам, джентльменской эстетике и противостоянию на грани жизни и смерти. Надеюсь, нам удалось передать атмосферу кино. Ну а тем, кто хочет полного погружения, пожалуйте на сеанс.